На Байкальской земле открылся 12-й международный кинофестиваль «Человек и природа». В этом году Иркутск посетили авторы научно-популярных и документальных фильмов. 8 из 13 фестивальных картин представят лично зрителю сами режиссеры, операторы и продюсеры. Для иркутян многие из них проведут творческие встречи и мастер-классы. Я представляю Академию документальных искусств. Буду говорить на русском. Известный польский продюсер Дорота Рожковска прилетела в Сибирь, чтобы научить иркутян находить финансирование и реализовывать свои фильмы. Ведь ни для кого не секрет, чтобы воплотить идею, авторам лент приходится оббивать немало порогов. Бюрократия – это, я так считаю, такой символ нашего времени. И я смеюсь, что работа продюсера, например, это 80% обработка бумаг и, кроме этого, немножко работы на съемках, художественной работы. Может, не до такой степени, но да, есть очень много бюрократии, надо писать заявки, надо написать фильм, пока он получит деньги. Иркутский режиссер Сергей Лаврентьев создал уже не один фильм о городе. Вот эта работа «Случай на Масленицу» стала участником проекта «Иркутск, я люблю тебя». Но автор уверен, нет предела совершенству, поэтому пришел на мастер-класс. Мы сюда пришли для того, чтобы чему-то научиться, потому что будет рассказывать как раз про то, как финансировать проекты, да, то есть каким образом привлекать партнеров, инвесторов, то есть это очень важно. Именно для нас, для Иркутска. Впервые на фестивале «Человек и природа» представят байкальскую программу. В нее войдут 5 новых фильмов о Байкале. Многие из картин сняли московские режиссеры, но есть здесь и иркутская короткометражная картина. Наш земляк Андрей Дахневич представил на фестивале «Человек и природа» свою работу «Сибирскими тропами. Бухта-бабушка». В этом году аудиторию фестиваля разделили по возрастам. Наряду с показами для взрослых сформировали программу для самых маленьких иркутян. Подобрали фильмы, которые мы рекомендуем смотреть школьникам 13-14 лет, потому что главный вопрос, который нам все задают, это можно ли на наши фильмы ходить с детьми. В основном нет. Вся конкурсная программа вообще не предназначена для просмотра детьми. Это фильмы в основном для взрослых, несерьезные. И для детей мы сформировали 6 фильмов, выбрали, которые в общем, можно свободно показывать школьникам. А чтобы привлечь внимание зрителей к проблеме загрязнения окружающей среды, иркутские волонтеры смастерили вот такое панно. Напротив расположили фотовыставку. На картинах те, кого нужно защищать от вот таких пластиковых бутылок, коробок и глянцевых журналов.